Останови меня, что я не крутил. Давай, иди сюда, ко мне. О, Иди, держи, к себе всё. сильнее. Я буду все время тебе к себе. О, толкать. давайте вы так будете делать. Да, я Давайте. просто Сегодня будет вопросы. эфир, где меня будет трогать полузрелый мужчина, хорошо? Ой, что это, гомофобия, елка. Всё, я чуть-чуть поменяла, можно я чуть-чуть ближе села к О, Ренату? все супер. Да, нужно настроиться теперь по-новому. Окей, давайте, О, чтобы все, я было вот так понятно. Мы ушел. еще не начали, Баланс. да? Блин, он реально как-то неадекватно крутится. То есть я чуть поворачиваюсь, делаю, но сразу все. Все, когда хотят соврать, так говорят. Добрый вечер, уважаемые зрители. Это проект 2020. Сегодня для вас работает, простите, пожалуйста, очень много нервов. Сегодня будет потрясающий эфир, переполняет эмоции. Работает команда в прямом эфире портала ByGenius.kz. И сегодня у нас замечательный гость, и его представит не менее замечательная моя соведущая. Всем добрый вечер, с вами снова мы, я тоже вернулась, здесь с нами Ренат. Ну, как вас представлять? Я думаю, что весь YouTube, взглянув просто на Рената, сразу, да, помним, кто-то обязательно из вас подписан на его телеграм-канал, кто-то подписан на его инстаграм, Мне кажется, который я в сегодня узнала. Кто-то ставит просто беспощадно лайки в Фейсбуке. Это, наверное, шутник всея Фейсбука, Инстаграма, Телеграма, эзоп современной казахстанской действительности. Ренат Балгабаев. Ренат, спасибо, что сегодня уделил нам время. Спасибо. Мне когда так представляют, я всегда Social потом play, говоришь, людей, да, в да, конце? нет, потом я людей разочаровываю, потому что когда обычно я разговариваю в эфире, я Ты не смешной? нет, я максимально серьезный. Я в жизни очень серьезный человек. Я редко улыбаюсь. Но откуда эти шутки постоянно, которые задевают Ну, вот это высокопоставленных как раз- людей? это- Стоит их нервничать. Это да, никто не нервничает. Все нервничают. Никто Да не нервничает. успокойтесь, мальчики. Коля, скажи просто, о чем мы сегодня хотим поговорить с Ренатом, с юмористом казахстанским? Блин, я не Нет, юморист. это неправильно будет. Каждый Это раз человек, юморист. который, разбираясь в политике, может тонко пошутить и подметить нужные моменты. Так будет правильнее, да? Да, Ну спасибо. хорошо, О чем мы хотим поговорить? пиар-эксперт, человек, который многое знает о коммуникациях, чего не знаем мы, человек, способный создать, наверное, звезду социальных сетей из ничего, из, как говорится, говна и палок. Ренат, первый вопрос, который нас интересует, как у тебя рождаются эти шутки все-таки в процессе? Потому что я постоянно получаю там в WhatsApp, в чатах, ходят скриншоты твоих постов, они уходят в народ. Даже люди, о которых ты шутишь, и порой, ну, где-то достаточно зло и едко, ну, во многом тебе благодарны, упоминания в некий такой балгабаевский топ они попадают. Как это происходит? Вообще, на самом деле, Тебе пишут? это, ну, кстати, мне пишут, да. Ну, типа, Как это зачем? происходит? Я создал телеграм-каналы. Нет, обычно, когда обычно происходит, я работаю, я весь день работаю, у меня работа, я заработаю за деньги. Вот. И периодически я захожу в интернет по рабочей, да, периодически. Это не все время происходит. Вот. И у меня какая-то, я читаю новости, ну, много новостей по своей Казахстанские основной работе. новости. Ну, в основном, да, я вне международного информационного поля в основном. Я читаю новости и смотрю, что люди обсуждают. И по этому поводу какие-то возникают мысли, на это уходит 2-3 минуты буквально. Я почитал, да, я вижу 3-4 поста на эту тему. И я быстренько мысль свою выдал и закрыл, и все, ушел. То есть через 2-3 часа я захожу, смотрю, если есть там... А как какие-то- жить с таким количеством уведомлений? А, нет, у меня нигде нет уведомлений. Вообще ни на одном приложении у меня не стоит уведомления. Ты видел, что если твои посты набирают там 1000 лайков, то даже смешные комментарии, которые продолжают твой пост, тоже могут набрать сотни лайков. Ну Вот да, народ ну просто это- куражится у тебя в Да, бывают такие комментариях. посты. Ну, бывают просто такие веселые темы. Делаю же не в постах. Бывают Веселые темы, темы. да, Ты есть. комментируешь в основном политику, ты комментируешь кадровые назначения, ты комментируешь то, как чиновники казахстанские, они часто в последнее время попадают в просак, ты комментируешь на злобу дня, и получается где-то остро, где-то смешно, а где-то, знаешь, хочется смахнуть слезу и сказать, блин, ну, такова жизнь, что у нас происходит. Ну, дело в том, что я пишу о том, что я знаю, ну, то есть, что я вижу. И я в основном обитаю там на левом берегу Астаны, и это все, и в том числе часть моей работы. Подожди, ты придворный, так сказать. Нет, это вот иногда меня, кстати, многие едко писали в многие, ну, не комментариях, многие, да. там есть пару человек, которые так считают, но кто-то даже считает, что я делаю благое дело для Ахурды, обшучивая темы, делая их не менее острыми, якобы, да. На самом деле так? На самом деле, я не знаю, как это работает, для кого. Для меня это просто... У меня достаточно серьезная работа, там мало шуток, времени для шуток. Окей, Коля, ты все-таки смог понять, в чем секрет написания постов нашего гостя, Рената, да? Честно говоря, он не раскрывает Нет, не никаких раскрывает. Да, есть секрет, давайте секретов перейдем нет. тогда- Кто тебе пишет? Нет. Перейдемте, знаете, к какому Пишет вопросу? мозг. Вот вы пишете на злобу дня, да, действительно задеваете политические... Те моменты, которые на самом деле, они же
остро стоят, это же наши проблемы, а вы их просто в форме юмора. Какой результат вы получали? Допустим, от общества мы видим, да, всем интересно, все... Лайки, репосты, да. А со стороны правительства, со стороны государства, и тем более, если вы занимаетесь в сфере пиар, Да. можете ли вы вот сделать такой свой вывод обо всем, но более в серьезном русле? Давайте все-таки попробуем с вами побеседовать, может быть, Меняешь ли ты в эту другом реальность формате. нашу? Вы знаете, это слишком будет Пафосно. пафосно, и это как будто будет, что я возомнил о себе. Ну, я себя утешаю всегда тем, что я что-то пишу, и это как будто на что-то влияет. Ну, на самом деле никто из нас по факту не может сильно повлиять. Но последние годы было, по крайней мере, так. Никто не мог повлиять на какие-то там решения. Вот. Сейчас это более-менее получается, потому что когда все массово начинают о чем-то писать, в Ахурде очень сильно это мониторят и пытаются как-то проблему сгладить, ты можешь разрулить. привести Вас примеры, пытались когда- как-то сгладить? Нет, ситуация какая? Например, я что-то писал, прям какие-то были посты и про оппозицию, и про что-то еще. И потом разными путями мне пытались там угрожать, там потом Какими? отпадали, звонки. Ну, какие звонки были? Ну, как можно тебе Алло, угрожать? здравствуйте, Нет, это удалите не так пост. делается. Что-то типа такого, но не так. В общем, например, звонят моим друзьям или партнерам, с которыми я работаю, условно говоря, это там большие чиновники, и им говорят, вот вы там с ним работаете, а он такое пишет, и Деньги потом платите ему. он скриншот, иногда даже бесплатно, и скриншоты мне скидывает. Ну, то есть ему скидывает скриншоты этому То есть человеку, и он мне пересылает. манипулируют через ваших Да, работодателей, да, мои работодатели, они не работодатели, они мои клиенты, это разные клиенты. вещи, я работаю сам на себя. Вопрос в том, что пытаются так надавить, и я поэтому стараюсь не связываться с бюджетными деньгами, чтобы Ты часто в мною... своих интервью подчеркивал, что ты не работаешь, но тем не менее те блогеры, которые работают с бюджетом, так подмигивая, говорят, что и Ренат, так сказать, не святой. Пусть подмигивают, они точно не работаешь с бюджетными деньгами? они могут подмигивать, потому что я нанимаю их пачками, то есть ситуация такая. Они часть пиар-компаний часто бывают. И так бывает, что это не деньги, направленные, бюджетные деньги на выправление имиджа чиновника, условно говоря. Мы если работаем с госбюджетом, да, я не участвую в тендерах. Единственный тендер я участвовал, я читал лекцию для «Казахстанской правды», для журналистов, как продвигать сайт. Для журналистов здесь я тебя поддержу, в принципе. Да, Ничего вот. зазорного в Что этом нет. касается бюджетных денег, таких у меня гостендеров не было. Есть какие-то акционерные общества, есть наскомпании и государственный сектор, да. И часто есть продвижение госпрограмм, условно говоря, объяснение, например, там каких-то реформ. И мы просто пишем программу, как объяснить, условно говоря, реформу. Ты да. имеешь в виду, Как вы донести пишете то, что стратегию придумали Да, там где-то посева, Да. какие вещи, Да, какие то есть тезисы нет, озвучивать? инструменты, как работать с целевой аудиторией, как правильно донести, условно говоря, часто бывает у нас, например, какая-то хорошая реформа, но ее не могут просто донести до населения. Ты сейчас серьезно рядом ставишь в одном предложении, как у нас часто бывает, какая-то хорошая реформа? Не, у нас бывают хорошие Ну, реформы. приведи пример, хорошо, давай, хорошая реформа. Условно говоря, изначально... Да, я буду загибать пальцем на руке. Изначально, вот смотри, мне нравится идея медицинского страхования, идея сама медицинского страхования, она Хорошо. очень крутая, да, но как она реализована, это, конечно, у нас Но это саму огрызок. реформу, вот эту Хорошо, европейскую, давайте Да. тогда будем структурно. Вот реформа есть, Да. хорошая. Вы с ней поработали, занимались, да, Да, ее да. разъяснением? Да, не этой конкретно, а вообще. Ну, слава богу, наконец-то у нас есть человек, который не является чиновником и кем-то, и не побоится рассказать, в чем же была проблема, и при этом потрогал это все своими руками. Так, есть у нас реформа медицинская, хорошо. Вы говорите, она хорошая, но она вот есть минусы. Какие Идея минусы? хорошая, идея. Да, я тоже согласна. Идея, Идея отличная, но- хорошая, но просто реализация ее превратили в очередной налог. Зачем мы будем сейчас обсуждать фонд? хорошо, Ну, потому что интересно. совсем. Давай Мне продолжим в интересно. другом смысле. Вот Нет, Коля, подожди, пожалуйста. Подожди, очень Мне Не, просто интересно. ФОМС это не та история, которую я Нет, мог как бы... человек, который занимался пиаром и все-таки смог... Условно говоря, даже Есть вот сейчас была пандемия, да, вот давайте поближе, Ну, давай. о ближних вещах. Я не буду говорить про ФОМС, я буду говорить вообще про Давай. пандемию и Давайте. как государство действовало в этих хорошо, условиях. давай, по этому кейсу. Пандемия вообще классная штука это прям подарок богов для любой власти. Потому что это возможность консолидировать общество, есть проблема, вирус это враг. Ты сейчас как джарщик, Я правильно говорю, я как пиарщик говорю. Хорошо. Классная штука. Сам Общий по себе, враг. да, общий враг.
То есть это классная возможность. Я не говорю, что пандемия это хорошо. Я говорю классная возможность, чтобы консолидировать вокруг людей, собрать и объяснить им, давайте сплотимся, забудем все прошлые беды, мы поговорим о них чуть позже. Хорошо. Сейчас есть возможность с нами собраться, Но взявшись при за этом, руки. но при этом У нас ни хрена этого не произошло, потому что сначала люди поверили, ну, какая-то часть людей поверила, я тоже в том числе поверил, важность первого карантина, который вводился, когда не ты было про еще... мартовские все эти Я вещи про говоришь. мартовские Было эти очень вещи, жестко, когда было заваривали жестко, да, это двери, очень, ну, вот заваривание военные двери, это блокпосты очень, ты помнишь это прекрасно. очень было тупо вообще, вот, что касается блокпостов и что касается заваривания дверей, это максимально тупо вообще. То есть опять неоправданные какие-то инструменты, и опять не разъясняется до такой степени, что когда всех отпустили, огромная часть людей, наши вот земляки павлодарцы, они вообще не верили в существование вируса. В июне никто из них не верил в существование, все ходили без масок. То есть Ходили на свадьбы, на то. да, то есть это огромные такие всякие штуки, которые, ну, то есть, ну, глупости. И это одно из упущений власти. То есть власть могла бы воспользоваться моментом и показать свою хорошую сторону, показать, что мы можем мобилизоваться, что в анархии невозможно мобилизоваться, а вот когда есть структурная Но власть... ты же видел провалы по коммуникациям. Давайте вот перейдем сейчас. А вот по поводу коммуникации хотела бы спросить. Смотрите, вот вы говорите о том, что занимаетесь тем, что вы разъясняете, доносите, да, мысли. Да, У нас да. очень часто бывает такое, что многие, даже те же самые реформы, программы, да даже то, что, оказывается, у нас проходили конституционные реформы, да, все это не доходит до людей, но, наверное, из-за того, что часто мы не понимаем. У нас правительство говорит на одном языке, Да. мы на другом. Вот И вы фейлы все-таки... эти коммуникации, да. Коля, я нормально, я могу договорить свои мысли сама, самостоятельно. Сильная женщина. И вы тот человек, который, в принципе, вот именно вот посередине, он видит вот этот процесс, как вот этот язык превращается в народный Да, язык. да. И раз вы находитесь между, вот, так скажем, в процессе этом действуете, где у нас происходят вот эти вот факапы, что происходит так, что люди все равно недопоняли? Это же глубинная проблема. Дело в том, что Ну да, не поверьте. люди, которые должны продвигать эти реформы, ну, чиновники, которые эти реформы придумали, они не попали на свои должности в конкурентной борьбе. То есть им не нужно было уметь разговаривать с людьми, им нужно уметь было разговаривать с начальством. И когда пришло время разговаривать с народом, а сейчас пришло время разговаривать с народом, никто этого не умеет делать. И они делают все это по старинке, то есть они делают в рамках реализации послания, Рухани Жангару, цифровизации и Читать по модернизации бумажке, чего-то. ты про это говоришь. Говорящая Да, что голова. угодно, даже дело не в этом. Например, есть какая-то хорошая, условно говоря, новость, да, которую нужно людям рассказать. И это все выдается в «Газправде», в Ты «Тенгри имеешь в виду Ньюс». топорно. Да, это По дается, классике жанра. да, выдается именно тем языком, который понимает друг друга два департамента, это птичий чиновничий язык, но не понимает простой человек. И он все, у него как бы баннерная слепота, вот это когда он не видит вообще эту новость. Он смотрит, он даже ее не читает, потому что она начинается в рамках реализации послания, никто Слушай, не ну, будет этим- это слушать, читать. Значит, раз ты часто работал именно Да. в такой системе, вот в таком процессе, скажи, как ты видишь, что нужно сейчас предпринять, какие шаги было, ну хотя бы первые, да, шаги, чтобы поменять эту ситуацию? Ну, это опять же глубинный вопрос. Система, она сама себя воспроизводит, то есть мы не можем в этой системе что-то создать Слушай, ну я просто упрощаю то, что Асимгуль у тебя хочет услышать. Неужели на бюджетные деньги нельзя нанять чиновникам нормальных спичрайтеров, которые хотя бы писать? И есть Не, ну тренеры, там же, вы знаете которые... же, эта ну, ты ситуация, же дело знаешь, что даже... можно научить человека говорить. Нет такого, что все чиновники не умеют говорить. Есть очень много чиновников, которые Хорошо. умеют разговаривать. Ну, да, ну, называй, Исикешев. Пример Дальше. того, как... Дальше, Еще, дальше, если понимаешь, резко- дальше. А у тебя список И, короткий Да, получится. список короткий, да, я понимаю, но, например, при всех равных Сагинтаев умеет разговаривать с людьми, это еще с Павлодарской области идет. Хорошо. Умеет разговаривать Сапарбаев, это один из лучших кризисных менеджеров вообще. да, кризисный менеджер это клише, которое придумали. Хорошо, ну или назови, это назови. самопиарщиков лучших. Даниил Ахметов умел когда-то разговаривать с людьми. Это В я про 90-х Акимов и области. 2000-х Да, сейчас еще. уже нет. Да, это я могу сказать, что сейчас он уже живет там где-то в своем. Потом. Я не вижу- Кушербаев мог разговаривать с людьми, сейчас он не за ним. Женские имена и фамилии будут в твоем списке? Я был один из тех людей, которые пропихивал идею женщин Акима области. В каких годах ты это делал? Это не так давно. То есть У был нас есть запрос. таким женщина. Это твоя вообще заслуга?
Нет, конечно, нет. Это, Точно? ну, Это не пиар-проект? э, Администрация президента. Нет, я могу сказать, что когда мы это обсуждали, серьезно, когда был такой мозговой штурм, там, и меня приглашали на Ты вот такие в мозговые сторону штурмы. Асимгуль про женщину Да. Акимова. И Ну, я просто я сижу, предлагал ловлю такую нужную идею. мысль, Я пока не, вода это идет, дело вот даже это, не, ага. дело не в том, что там должна быть женщина или мужчина. Ну, вообще хотелось бы поменять это, вот это гендерное направление, потому про что у нас стереотипы ты мужчин. имеешь в виду? Да, да. Ну, и мне сказали, что ну, была такая фраза, что у нас нет таких готовых женщин, типа, возглавить область, потому что у нас сама по Серьезно? себе система патриархально устроена, и что женщин... Ну, потому что, если вы понимаете, как работает таким области, это не... он как модератор между кланами, которые поделили область. Это так работает, ну, по факту. Если мы прям честно сейчас разговариваем, есть в А каждой могут ли области... слово кланы использовать как группа элит? Потому что кланы все-таки клан Сопрано вспоминается, какие-то структуры. Да я не называю- Сопрано я вспоминается. Ей-богу, Я ну, называю, Коля, ну о чем ты? я называю, Что я за называю, что? я называю это Мы в клан. Шотландии? Все вы Да. поняли, о чем хотел Да, сказать да. Ренат. Ну, мы поняли, мы Группы поняли. элит, семей, которые поделили имущество и территорию, и хозяйственную деятельность в области, и человек, который назначается акимом области, он модерирует, то есть интересы, да, То есть баланс соблюдает, да, интересов соблюдает. да, если он кого-то что-то забирает, то он должен в ответ им что-то дать. То есть и часто так бывает, что приходит аким из другого региона, например, или какой-то из Астаны в вот свой новый регион, и он там ну, пытается всю эту сломать систему, и в итоге либо его выплевывает оттуда, либо он там его, то есть он в этой системе начинает вариться. Ну, даже и- в нашем родном Павлодаре был я несколько не, подобных да, эпизодов. я не буду говорить про Павлодар. В общем, ситуация такая. И вот когда вот этот вот модератор, мне так уверяли, что он ну, не может быть, пока нет у нас Я таких тебя прям готовых. туда поверну. да. Нет Да, таких я могу готовых. вот так вот, Я вот так считал, вот что все есть сюда прям. готовые. То есть я считал, есть Ренат, готовые. Я вот, не да, говорил, поговорим я вот не так. говорил. Да, сейчас особенно внимательно смотрит моя жена. Ренат, вы знаете, я о чем вас хочу спросить? Вот более я так подошла ближе, чтобы все-таки, наверное, Ну, мой вопрос назначили был ли в этом году услышан, да? Павлодар? Тем не менее. Смотрите, вот я вижу вот такую картину. То есть у нас есть государственный аппарат, который пишет какую-то определенную программу, и вот, ну, она написала, видит всю вот эту какую-то всю Да, часто, кстати, госаппарат не сам пишет программу. Бывает, Ну, что кто-то привлекают написал. эксперты, нормальные Аналитиков, да. аналитики. Аллилуйя, хорошие. хоть что-то делают с экспертом. Да-да-да, Это да. хорошо, Да-да-да. окей. Там не всё Вот плохо. народ. Вот народ. И вот между ними все-таки вы, как сами признались, иногда берете и некоторые реформы доносите, объясняете до людей. Правильно? Ну, я Расскажите мне, предлагаю инструменты. вот, да, Я сам не доношу, то есть я не занимаюсь донесением вот, и идей. как вот, значит, все-таки в прошлых программах где-то как-то что-то не доносилось, может быть, до народа, возможно, из-за того, что, ну, как бы не из-за того, а ну, где вы тоже принимали участие. Скажите, а какие вы тогда понимали, что моменты были упущены, и что нужно Все все-таки просто, на самом деле, никто не хочет брать на себя ответственность. И инициатива у нас всегда была наказуема. И у нас один только человек мог проявлять инициативу, а остальные все должны были это все исполнять. И это дошло до такой степени, что никто не берет на себя инициативу. Если ты ничего не делаешь, то к тебе не будут претензий никаких. Если ты начинаешь что-то делать и выходить за рамки, Они то начинают. тебе может прилететь, то есть и тебя могут снести просто так, потому что ты выделяешься, над поверхностью чуть-чуть выделился. Ну, вернемся к той теме, которую мы обсуждали. Мы говорили о том, что у нас есть государственная программа, у нас есть народ, который этого не понимает, у нас есть Ренат и его коллеги, которые занимаются нет-нет тем, чтобы донести эту программу. И хотим разобраться, почему же Ренат вроде бы не чиновник, но все-таки у него тоже иногда не получается донести. В чем же проблема? Дело в том, что я хочу сначала сделать ремарку, что я не занимаюсь не только этим. То есть мы занимаемся много чем, и бывает и такие Да, все законы. много Ты уже чем начал занимаются в оправдываться. своей Да, жизни. не-не-не, Ты в такую позицию заходишь. Не-не-не, сейчас такое ощущение, как будто я там залагал пару разъяснений программ. То есть Такое на ощущение, моей как будто практике- стульчики да, на моей- сблизились, да? да, на Пока была моей- пауза, Ренат многие Я страшные не вещи только это. рассказывал. Да, Возможно, да. сейчас не повторить. Дело просто в чем? В чем я вижу проблему вообще опять этих дискоммуникаций, да, когда люди, когда чиновники не могут объяснить народу, почему они так делают и как, ну, что они вообще хотят. И что будет в конце. И что будет в конце, никто не может. Все знают, все объясняют же, что будет светлое будущее, что 2050, 2030. Ты в это что... веришь?
Нет, это они, это Да, потому декларируется что же. старые чиновники умрут, и когда-нибудь светлое будущее настанет. Мы можем говорить, да? Потом- Про старых чиновников? Почему про старых чиновников? В общем, я говорил, что сами исполнители вот этих программ, госпрограмм, во время донесения, они, во-первых, во время реализации этих госпрограмм, они не хотят брать на себя инициативу. Можно все засаботировать, то есть можно всю реализацию, даже самую супер хорошую идею, ее максимально так размазать, что в итоге ничего не получится. У нас много... Это часто так происходит в системе. Много госпрограмм так и умерло в процессе. Вот. Часто бывает, что сама идея может быть хорошая, но 50%, наверное, идеи, они изначально мертворожденные. И Опять-таки, их- наверное, когда обычно человек не может взять на себя какую-либо ответственность, это говорит о том, что он не вполне уверен в своем профессионализме и не вполне уверен в том, что он Да, вообще дело знает. даже не да, в этом, даже дело не в этом. Ну, Даже потому дело что не то, там- что он не умеет, он даже умеет, может, просто ему это не нужно. Ему не нужно делать работу свою хорошо. Да, потому что его кто-то туда посадил. да. Ну, то есть его назначили туда, Ну, а он какого, должен собственно, выполнять. лешего он там сидит? Вот честно. Ну, мы что сейчас говорим о Вот был идеальных бы у тебя условиях. дядя, ты бы потом Мы говорим о знал идеальных бы, условиях почему он или там о сидит. реалиях нашей системы? Наша реальная система, она Подожди, я не верю, самопроизводит. что 100 тысяч госслужащих это просто нахлебники и Нет, бестолковые идиоты. кто говорит? Я никто об этом А не кто говорю. факапит все реформы, скажи мне? Нет. Ренат, Я Ты плохо вообще, пишешь, Ренат. я к реформам Шутками тебе никакого получается. отношения Подождите, да, ребят, не- давайте поиграем, потому что это мы немножко грузим эти опять Да, госпрограммы. какая-то ерунда. Давайте Чего вообще поиграем. обсуждаем? Хорошо? А чем ты меня поддержишь? Вообще, Вот что за представь, игры, вот, кстати? Игры меня не ролевые, те, предупреждали. которые ты любишь. мне Итак, просто интересно, как это все-таки, где появляется с поломочка. гостем мы привычно играем в некие викторины, мучаем его вопросами и надеемся, что Ренат наконец-то продемонстрирует, потому что первые там 20 минут нет. эфира не было настоящего там Рената Болгобаева с его чувством юмора едким. Вот представим по условиям викторины, что ты становишься, это сейчас обсуждает праймеры, все дела, депутатом Мажилиса парламента. Вот представьте, Да, вот куда все это просто? вдруг, да, что это депутат новой формации, дерзкий паренек с едким чувством юмора. Вот Можете давай- задавать свои вопросы в да, комменты, кстати, лайкать, за что ты будешь репостить. топить? Мы, команда 2020 и BG News, мы подготовили несколько вариантов реформ в Ага. твоем стиле. Ага. Шутливых и едких, и серьезных. слушай. Вот давай, мы будем называть эту реформу, а ты будешь говорить, подписываешься ты под ней, будешь за нее топить или нет. А, Хорошо? да, всё, спасибо. Реформа первая. Запретить всем казахстанским чиновникам и депутатам отдыхать, лечиться и ездить в командировки за рубеж. Будешь за это топить? Нет. Это Я же тоже. глупо. Почему? Это же глупо. Нет, если они за свой счет ездят, пусть За ездят. какой свой счет? За собственный, за свою Ты зарплату. опять обеляешь своих заказчиков? Почему ты клиентов? почему ты забили? Они нормальные зарплаты получают, они могут позволить себе поехать. Куда? В На яхте, Яровое. на яхте в Средиземном море Куда-то, нет, загореться? Алтайский край. А, ну хорошо. Могут. Так, вторая реформа имени Болгобаева, возможно. Ввести прямую выборность акимов городов и областей. Ты как пиарщик за это? Или Городов окей, областей нет. Почему? Дело в том, что, во-первых, ну, мы учитываем общественно-политическую обстановку во всем мире, Ты да? опять заговорил как Да. стратег пиар. И Да, что? да. пусть И говорит. я вижу, как у нас очень сильная дезинтеграция между регионами. И она будет еще сильнее, ну, Ну, в больше, смысле, если ты будет боишься, там что в выборный. регионах будут Вот, местные... да, будет человек, который будет заниматься популизмом различным, и он может там резко вильнуть творить в дело, ты какую-нибудь имеешь в сторону, типа там какую-нибудь Ну, другую. ну что страшное может случиться? Что, что? Реально сепаратизм? Я боюсь сепаратизма. Серьезно? Конечно, я То боюсь есть ты хочешь сказать, что если вдруг будет выборность акимов, Нет. западные регионы вдруг выберут человека, который будет топить, не знаю, за присоединение к России или автономию и особые права? Серьезно? Нет, нет. Есть такой риск? Нет. Точно. Ну, я бы... Гипотетически. Ну, гипотетически нет. Я не знаю, какой, я не говорю про конкретный регион. Я говорю, что пока Опять сейчас... никакой конкретики. Ну, Да, ну, акимы городов, окей, должны вообще, акимы сел, акимы городов, акимы районов уже должны давно были избираться, еще в самом начале. Вообще акимы областей тоже должны избираться, были бы. Но это нужно было делать еще в начале 90-х. А почему сейчас нельзя это сделать? Я Сейчас всё равно- можно это сделать, но поэтапно. Ну хорошо. Следующая реформа. Заставлять депутатов и чиновников как минимум 1 месяц их жизни в календарном году жить на прожиточный минимум 42 500. Как ты относишься к этому? Ну, популизм, чистая воды, тупость. Почему? Ну, потому что это тупо. Ну, человек, который убеждает Это не поможет миллионы- ему, это не поможет никак Правду бюджетную жизни программу. Да, конечно, это чушь. А как люди... Вот сегодня статданные опубликовались о том, что 1 миллион живет казахстанцев на сумму меньше 36 тысяч тенге. Ну, Вот. это ужасно, я понимаю, это я почему, знаю. почему там не понимают, скажи? Или там не Они понимают? это понимают, ну, они плевать. Хорошо.
Ренат, вот как с пиарщиком, как человек, который работает... Это вся викторина закончилась? Нет, викторина Нет, еще у есть, него просто викторина я- продолжается. Тут у меня викторина у Коли вопросы, Тут а мы я просто тут я должен разбавляю. отвечать как государственник или как Ренат. обычный нормальный Как, человек. Ренат? А что, государственник не равно, не знак равенства и нормальный человек? Серьезно? Конечно, это разные вещи. Почему? Совершенно. Очень даже разные. Смотрите, обычный человек, у него свои есть потребности базовые, да, Хорошо. безопасность, у него там комфорт, чтобы дети Отпуск хорошо раз в год, учились, да. там, да, вот это нормальный доход, все такое. А государственник, он должен следить за тем, чтобы государство вообще существовало, и чтобы оно не развалилось, и чтобы его не разворовали, ну, изначально. Да я Вот. уже И улыбаться не начал, всегда, да, да. после слова разворовали. Да. Хорошо. И не всегда так бывает, что совпадают потребности государства и людей. То есть, ну как обычно, вот эта схема. Ну, мы не Швеция, вот будем говорить по-честному, да, мы ни хрена не Швеция. У нас есть государство, есть народ, который населяет это государство, да, мы народ. И есть часть людей, которые, ну, приватизировали власть, и они эту систему воспроизводят. Ну, если мы по-честному начали Скажи, разговаривать. а есть среди тех, кого ты сейчас назвал, приватизируют власть твои заказчики и клиенты? Ну, они часть этой системы. Ну, то есть есть. Ну, То есть ты работаешь как специалист на тех людей, которые, по твоим словам, приватизировал власть? ну не прямые, так скажем, владельцы нашей страны. Понятно. А вот, Ренат, С прямыми вот, владельцами нашей страны я не контактирую. охота Твой статус все-таки, мы часто, у нас бывают разные спикеры, мы всегда говорим о проблемах и всегда натыкаемся на том, что у нас есть в стране проблемы. Ну, в принципе, в какой стране их нету, да, не везде есть. Но с вами именно наш как сегодняшний гость-спикер, с вами мы хотели бы на все это посмотреть, взглянуть с точки зрения человека, который занимается пиаром и не раз сотрудничал с госсекторами. Вот как вы думаете, что нужно у нас поменять, вот только серьезно, вот, ну, без, кроме всяких шуток, как вы думаете, вот с чего начать? Ведь потому что, по сути, мы каждый год говорим о том, что у нас есть проблемы, и пытаемся постоянно все эти реформы, все эти программы. Мы в надежде пытаемся что-то менять, но мы работаем над итогами. Хотя нужно что-то поменять вот основное. Ну, во-первых, у тех людей, которые бы хотели что-то поменять в этой стране, у них нет доступа к этим инструментам изменения. То есть, условно говоря, даже маслихаты лишили права выдвигаться самостоятельно, без не по партийным Про спискам. самовыдвиженцев. Я про самовыдвиженцев. Нету их вообще. То есть ни на каком уровне я не могу избраться как самовыдвиженец. Я должен быть частью партии. Я не могу зарегистрировать свою партию, потому что мне не дадут эту партию зарегистрировать. Вот и все. Это самое простое решение. Допустить самовыдвиженцев или снизить порог по регистрации партии и не мешать Подожди, ее но он регистрировать. снижен. Но тем не менее я не вижу регистрацию новых партий. Он Да снижен. потому что любого завтра вот я соберу, вот сейчас, вот если говорить по чесноку, да, вот по-настоящему. Сейчас, если я объявлю, что я хочу создать партию там Фейсбука Казахстана, ну, какую-нибудь Хорошо. нелепую, Условную, да. условную, да, у меня задержат возле дома за какую-нибудь хрень там, мне, Невыброшенный мусор? да, что угодно. То есть мне найдут, там, не знаю, 3 тенге налоги мне То есть, смотрите, получается, мы опять возвращаемся к тому, что да, мы понимаем, что у нас есть проблемы, да, мы даже знаем, в чем и почему, но мы не можем их изменить, потому что... Потому ну, что система да. сама не может себя Вот, уничтожить. да, вот, Система, я она щас сама завершу. себя Да. воспроизводит. Это как, грубо, но это раковая опухоль. То есть она себя не будет убивать. Ну Она вот будет я о себя том-то и говорю, самопроизводить. понимаете, это И то она же не самое допустит туда лекарства, понимаете? Она не будет, она будет его отторгать всегда. Хорошо, но смотрите, а что тогда делать в дальнейшем? Вот, ну, то есть мы все поняли, окей, есть система, мы ничего с ней не можем сделать, это наша раковая опухоль. Да. Что же делать? Ведь неужели такого большого... Давление снизу, вот то, чем мы занимаемся, да, Да. условно говоря, давление снизу. Если, чтобы там зритель не подумал, что я занимаюсь только мы занимаемся коммерческими. Самое больше мне нравится работать с брендами казахстанскими, с крупными предприятиями. И это основной источник дохода, условно говоря. А гос, это так бывает, что некоторые вещи, некоторые люди я симпатизирую, и с ними я не боюсь работать, потому что я знаю, что они желают лучшего в стране Ну, и откуда лучшего ты знаешь? своего Ты отрасли. судишь их Я по смотрю, поступкам, по да, делам? поступки, люди, да, это же достаточно узкое поле, то есть всегда знаешь, кто есть кто. Ну, то есть окей, невооруженным это ваше взглядом. мнение. Ты Да. мог бы Дальше. стать спичрайтером Такаева, например? Я, я не специализируюсь на спичрайтинге. Но Не в стране есть специализирую- вообще сильные спичрайтеры? Ну, наверное, да. Ты с ними не работал? То есть, понимаешь, Я не могу назвать фамилии там, ну, то Хорошо. есть по фамилии. Ты видел эти мемы, шутки в ТикТоке, в Инсте, Андай Мандай, не первый год замужем,
провалы постоянно на прямых Да. брифингах. Да. Что с этим делать? Потому что я испытываю глубокое чувство испанского стыда, когда вижу очередного министра или заместителя премьер-министра страны, который либо говорит, ну, чушь, ну, я мягко еще А можно я говорю. тут мысль скажу? Вот, просто нанимайте преподавателей ораторского искусства и просто И читайте это не логику помогает, если там в голове всё это. ничего нету, как бы... Ну вот, я и говорю дальше, и вы изучайте логику, не философию, всегда важно, как ты социологию, говоришь, важно, политологию. что ты говоришь. Вот, опять же, проблема в чем? Эти люди никогда не общались с народом. Подожди, их что, клонировали, и они растут вообще в параллельной вселенной? Они растут в параллельной Ну вселенной. как? Подожди, ну есть Обыкновенно. окружающие. Коля, сколько раз ты в этом Они году был в деревне? растут Сам. Ну дело-то не в параллельно. деревне. А у них золотой дворец, откуда Вселенной. выйти сложно. Они живут вообще в своем мире. Подожди, у них то есть они завтракают в цифровизация, поместьях, едут модернизация. на служебном автомобиле, Однозначно, в рабочий кабинет. конечно. То есть они не конечно. пересекаются с простыми Чиновников, ты живешь на левом берегу, ходишь здесь, ты видишь часто хоть кого-то? людьми? Я не единственное- живу на левом берегу Ну, страны. ты живешь на правом берегу, но ты часто бываешь на левом. Я в рабочем районе, между прочим, живу, и Да. да, на Сейфулина. Я живу за Ханшидыром. Это тоже не Что самый... сейчас не эти самый- две мужчины называют сделали? Да. Сидят и кичатся. Ребят, ну, Не, это не что это самый... за- не Ну хорошо, самый- вот продолжай мысль. Вот Опять, я... смотри, Когда ты вы не кого-то встретишь хаете, этих сами людей. будьте Единственного образцом. акима города вот за все эти годы, я видел это Исикешева, который ходил там, что-то смотрел. Все. Без свиты просто Ну, ходил. я напомню тебе, что Исикешев выходил и когда был инцидент на Абу-Даби Плаза. Ну да, этот я инцидент обычно люблю рассказывать про него в соцсети, ну, в смысле, Ну, на тренингах. мне понравилось, как он отреагировал, Да, это то есть очень как он круто. вел. Это очень круто. Окей, в давлении народа, вот мы начали говорить о том, что давление Да, давление снизу, снизу. но это не агитация, но мы говорим о том, что нужно все-таки внизу что-то должно меняться, да? Да. Ну, Давайте Вот тебе праймерис продолжайте дали, это Нуратана. поле. Вот, чё, чем Мне, тебе зачем не- мне праймерис Нуратана? Нет, и вообще, это вот слишком механизм. чисто внутрипартийное дело. Серьезно? Вся страна обсуждает праймерис Нуратана. Как? У них получилось это, получается, сделать? Обсуждение всей страны? Знаешь, очень легко обсуждать что-то, когда ничего не происходит. Это, ну, любую тему мы обсуждаем, ну, человека, Куата Хамитова, который, ну, просто в любом другом серьезном случае мы не обсуждали бы, ну, если было бы У другие нас новости. так наверное, было да. до карантина, когда мы вот, ну, реально новости выходят, так интересно что-то обсуждаешь, но когда вышел Что касается карантин, праймерис, да, нужно подождать результат, кто в итоге пройдет. Ты думаешь, что будет очередной факап? Я ничего не думаю, ну, то есть я думаю, нужно подождать результат. Ну, Вот и ты как всё. специалист по пиару, ты видишь вот то, как задействуют политтехнологии, некие хотя. Появился ролик, кстати. Ты смотрел этот ролик с поцелуем на центральном офисе Нуратана? Ты в него поверил? Это реальный ролик? С молодыми влюбленными. Кстати, этот дом, это же обычный жилой дом, да. да, и там может кто То есть угодно ты ходить. веришь, что это не политтехнологии, это не вброс? Мне в целом плевать. Я посмотрел ролик, ну, и все. То есть мнение о праймеризе Подожди, меня а никакое не тот сформировалось. буллинг, на который партия отреагировала, что вот Екатерина Михель накануне у нас была, буллинг в соцсетях кандидатов. Опять же, в праймерис, почему я за ним не слежу? Потому что это чисто внутрипартийное дело. Вот и все. То есть мне не интересно в итоге, кто пройдет. Ну, по чесноку. То есть Просто тебя они, списки не они, интересуют? они, видимо, Потому что наняли в итоге я хорошего понимаю, пиарщика, да, и что- Ренат немного ревнует. Хорошо. Нет, ладно. я думаю, что Ты там делаешь слишком долгую паузу. у них перед слишком ответом. большая Я в прислуга, мне тендере не кажется, и просто там не в ту достаточно... корзину прыгнула. Да, кстати, может быть, ты в тендер не попал? Я не Тебе участвовал в предлагали на тендерах. партию вообще работать? Нет. Никогда? Ни одна партия? Все понятно, нет, все понятно. предлагали, Все почему нет? ясно. И разные, я писал одной из партий программы. Серьезно? А ты можешь спустя время назвать? Через 6 лет истекает срок конфиденциальности. Ага. А это Но давно это не было? партия Нуротан. И Какой партии? Тогда подождите, Так, что вы что? Парламентская партия или вне парламента? Да, давайте мы еще, да. Там совсем, да, совсем узко будет, да. Да. Ну, Ну, то есть- почему, смотрите, почему я, например, не отвергаю таких вещей, как там написание программ партии или там какое-то косвенное участие в выборах, как наблюдатель, как там, как политтехнолог. Почему? Я верю, верю. До сих пор искренне. Я верю не в то, что там они молодцы, а в то, что когда-то придет время, когда будет настоящий выбор, возможность настоящего выбора не среди тех, кого нам предложили, а среди самовыдвиженцев, еще там кто-то. Ну, Вот. то есть ты И я предлагаешь- буду готов с ними работать как специалист, который понимает технологии. А В какие- 2050, в день похорон последнего Агашки в Казахстане, мы У наконец-то... меня замерло Да, дыхание. даже я заволновался. Перестань. Ты голосовал на каких-нибудь последних выборах как Конечно, гражданин? я участвовал, я был наблюдателем на последних выборах Ну президентских. расскажи, как это было. В общем, меня возненавидела комиссия.
потому что мы сидели, я пригласил своего товарища, мы от разных общественных организаций там участвовали как наблюдатели, и мы не позволяли заниматься вбросами. То есть мы прям сидели, смотрели и ходили в туалет Да по ладно, очереди. какие вбросы? ЦИК не нашел глобальное Да, нарушение? да, да. И, в общем, на моем участке президент, который победил, набрал 49%, и второй кандидат набрал 40 с копейки там. То есть, ну, реальные какие-то были цифры там. Явка была нормальная, то есть там была явка 50 с копейки. Я уже Ты не помню сохранил цифры. себе на память копию протокола? У меня есть все, да, но я подозреваю, что эти протоколы потом переписали, и все, благополучно. Ну, это же- Остро. Немножко представители ЦИКа напрягутся после этого эфира. Да, плевать. Я просто был на этих выборах, и дело в том, что как они пытались сделать вбросы, да? Раньше же вот это была карусель, где-то Ну да, она и да. тоже была, все такое. Голосовали по несколько Да, а раз. сейчас как делают? Здесь сейчас делают так, сейчас они приходят и говорят, что их в списке нет. Да, вообще левые люди совершенно. И вот, и они идут, там представители ЦОНа сидели и выдавали справки. И там приходили люди, которые даже не подходили к этому столу ЦОНа, говорили свою фамилию, якобы он там по А этому нужно участку. было показать перед тем, как тебе дадут Да, бюллетень. тут нужно получить справку, да, адресную. адресную справку, да. И они подходят и прям напрямую, и та дает им, получается, бюллетень, и дает им вот этот вот бланк, где записывают. Ну, я, хорошо, ты да, это я всё- подходил, ты да, это- нет, конечно. ты это все записал, обнаружил Конечно, нарушение? Такая бородатая нарушение. история. Все знают, что в ЦИКе были такие проблемы. Ребят, ну что вы? Мне Ну, кажется, это- был вопрос, Ну, и не я знаю, ответил. не знаю. Официально глобальных нарушений не было. Всё Ну да, прошло конечно. в Вот пока законном вот так и будет, так и все и будет. Ну, то есть, Ну тогда почему Балгабаев не что, вот попадет как в партийный пиарщик, список, я не допустим? знаю, там, я не четвертой хочу партии? участвовать. Ну, Что ты, там? Ты как? хорошо сидишь и Нету говоришь, инициативы. вот настанут времена, когда мы будем Господи. голосовать. Ну иди в политику. Господи, что вообще, о чем мы говорим? Если Не была бы хочет реальная человек так жить, политика, господи. если была бы реальная политика, я участвую в политике максимально косвенно. То есть, если была бы реальная политика, настоящая конкурентная борьба, хотя бы на уровне маслихата, тогда можно было о чем-то говорить. А сейчас мы просто... Мне кажется, ты пересмотрел сейчас- «Карточный домик». Давайте вернемся к теме Я, кстати, «Карточный домик» не эксперта смотрел. по пиару все-таки, да, вот далее, вот мы говорили о давлении снизу. Мне очень просто охота завершить эту мысль, она Да. более интересная. Что вы видите сейчас, вот можете как человек, который и в соцсетях вы активны, Да. следите за политикой, за новостями. Вот просто ваш анализ, рассказать о том, что вот какие рычаги сейчас начинают реально действовать, и что нужно еще новое создавать вот нашему обществу для того, чтобы действительно менять, а не сидеть и не хаять все время Ну, систему. видите, пандемия опять поменяла как немного игру. Было достаточно много людей критически настроенных в прошлом году после выборов. И вот эта вот энергия, она могла во что-то другое ну, воплотиться. Ты про протестные Я настроения. про в целом? протестные настроения в целом, да. И я, кстати, был очень рад этим протестным настроениям, я это не скрываю. Вот. И если бы не эта пандемия, которая заставила нас все сидеть по домам и как-то всем немножко Утихомириться, да, дисциплинироваться, и потом у всех поменялась повестка сейчас. Но дело в том, что еще пандемия, она же очень сильно ударила по экономике страны, и завтра, возможно, будут социальные взрывы, поэтому... Люди потеряли работу, Ну доходы. да, доходы потеряли. Допустим, мы, когда был первый карантин, я сам все активности приостановил с клиентами. То есть я им сам сказал, мы договор замораживаем, потому что я не вижу смысла, когда в информационной повестке только вирус, продвигать ваши как бы, ну, сообщения Продукты, ключевые, условно. да, продукты. Проекты. Это неправильно, потому что, да, бизнес заморозился, все заморозилось, доходов нет, с чего бы я, ну, это очень нелепо. Это было чисто мое этическое решение. Люди Вот, у нас и доходы. успокоились, настроение поменялось. Не, люди не успокоились, люди не успокоились, просто поменялась Фокус повестка, проблем. да, чуть-чуть немножко люди сейчас занимаются немножко другим. Своими Но проблемами, завтра да. будут возможно, социальные взрывы, и это все опять ну, вернется Вот как протестные настроения. пиарщик, понимая, что возможно такое развитие событий, что вы можете вот посоветовать, да, правительству, зная Да, кстати. такие возможности, что нужно предпринять уже сейчас, раз уже есть такие прогнозы на завтра? Как профессионал. Коротко, прям тезисно по пунктам Нет, можешь? я не могу. Что, поменять экономику страны? Что мы? Ну хотя бы точечно как-нибудь. Ты слишком глобальные вещи называешь. Вот так это Нет, делаю. просто- Вот вот именно, что просто я, как, это слишком, ну, Нет, с точки не- зрения пиара. С точки Допустим, зрения- Вот представьте, что государство это компания. Я не могу с точки зрения у пиара обсуждать реформы. которого- и Давайте экономические. тогда так, полно я факапов, упрощу, да. я расскажу сейчас так, чтобы вам было понятно, и мы могли бы рассмотреть это с другой точки зрения. Вот берем какую-то компанию, да, допустим, это государство, в которой есть штат своих работников, которые работают, готовы работать, жить по правилам там всего этого и производить что-то там, продавать, снова Оказывать зарабатывать. услуги Да? и так То есть далее. работает компания.
компания. Вот, и вы понимаете, что внутри компании назревает вот скоро взорвется, да, вот рабочие начнут бастовать, просить повышения зарплаты или что-то еще, и вы как пиарщик должны сказать начальству компании, руководству, сказать, что вот знаете, вот у нас скоро будет такая проблема, давайте мы ее решим, и как пиарщик, или там, не знаю, как человек, который разбирается во всем этом, вы можете предлагать свои какие-то идеи, вот с государством и людьми, вот живущими в ней, вот такая же система, вот перейдем вот к вам. Что бы вы предложили? То есть мы вас не просим сейчас предоставить нам 100% работающие инструменты, которые мы сейчас используем. Я их да. не знаю. Это, то По есть вашему это... мнению, просто как человек с вашим опытом, с вашими Да. взглядами, с Это- вашим юмором. Это вообще другие разные вопросы, то, чем я занимаюсь, и реформы страны вообще, само Нет, ты реформы советы, управления. рекомендации. Ты Слушай, Рекомендации я могу Дай. рассказать, это, блин, опять, это вообще, это я сейчас должен им объяснять, как они должны свои косяки скрывать, ну, то есть по факту же. А, вот так Так ведь сейчас, вот вопрос так, Так получается? сформулирован То вопрос есть так. вы факапите, я сейчас вам рекомендую, как прикрыть, грубо Вопрос я говоря. сформулировала вообще. Ну, сейчас вопрос так сформулирован. Нет, вопрос был такой. Вы понимаете, Я им как говорю, аналитик, смотрите, что все, будет я им говорю, вот, ребята, смотрите, я им говорю, ребята, у вас, ну, полная жопа, полная, и Откровенно. вам, откровенно, и вам надо не думать о пиаре сейчас, вы должны сначала подумать, как эту жопу разрулить, а потом и перед этим сказать людям, ребята, признать, у нас вот То есть зад. выйти к коллективу. Зад у нас вот такой вот зад. Он реально, то есть там нету вот это вот. Просто то- набраться вот это смелости, вот- храбрости сказать. Да, вот эта ягодица Юра, бессимптомная ну у нас, всё. а вот эта ягодица симптомная. Не Да. врать людям, Да, понимаете? потому И что говорить, люди вот это у нас видят она и вот всё. таких вот масштабов достигла, реальные цифры. Сказать им и сказать, вот, ребята, извините, что так произошло, это, ну, не только мы виноваты, так сложились звезды. На коленях не надо выходить перед людьми. Нет, это же опять популизм и нелепость, да. Вообще, конечно, я Но ведь с бы другой сказал, стороны, сделайте во время- харакири себе, там, пару человек. Ну, это вообще народ порадовать. Да. А по факту, ну, надо признать свои ошибки и предложить их решение. То есть сказать, вот, ребята, у нас такая вот задница, нам нужна ваша помощь. А если руководство компании боится тех решений, Нахрен которые... пусть застрелятся, к черту мать. Вот так Всё. вот, Да, конечно. по-жесткому. Да, жестко. Хорошо, у нас остается буквально 5 нравится. минут до конца. А ничего себе, мы так и не эфира. поговорили. Да, все-таки, как ты думаешь, вот... Не в ту сторону ты была Нет, развернута. хорошая тема, и ты выборы затронул. Может быть, давай последние 5 минут немножко развлечемся, пошутим? Блин, я Почему не- тебе нравится о политиках шутить? Почему ты не А, шутишь я относительно шучу других профессий? о том, о чем я понимаю, и то, что Начни я вижу. завтра Есть журналист. контекст, Пошути есть про нас. контекст. Можешь сейчас шутку какую-нибудь про нас сказать? Или Прямо написать щас? как гадость после эфира? Или прямо сейчас? Мне Не, сейчас я так так не делаю. неловко. А как? Я так Серьезно? делаю. Нет, это же не Это так все равно, работает. вот я как актриса, я сейчас чувствую вот, вместо Рената тебя. Слушай, ты актриса же, сыграй Да, что-нибудь, давай, да? ты Давай. КВНщик, Поешь, вообще спой. самая ненавистная тема же вот Коля, эта и была еще с Коля, ну. КВН. Мне Началось. же ладно. неловко Ну, стало. ну, Да, давай. нет, пофиг. вопрос в чем? Мы по поводу говорим выборов. Я вообще мечтаю, что будут Подожди, настоящие сейчас, выборы. секундочку, сейчас вы услышите, о чем мечтает Игнат Да, я Волгобаев. мечтаю, что мы достигнем тех, ну, минимальных идеальных условий, при которых реальные кандидаты. Сейчас какое? Вот сейчас будут, если будут первые настоящие выборы, настоящие, за всю историю страны настоящие выборы будут, выйдут вот как вот в праймеризе. Посмотрите, что они людям обещают, какую они, ну, ересь, чушь обещают. Вот просто почитать там, они обещают всем простить кредиты, всем построить дома, не понимая, откуда они на это деньги возьмут, где это будут они брать, что это все будет работать. Вот первые выборы выигрывают вот такие люди, Популисты. которые будут, да, настоящие первые выборы, да. Мы должны были это пройти в 90-х годах. То есть мы должны были шишки набить и потом выбирать реальных людей, которые предлагают реальные вещи. Вот. Но мы этого, ну, нам этого не позволили, мы шишки не набили. Сейчас мы первых выборы настоящих, мы их, ну, с треском, там будет трэш полнейший. Навыбирать блогеров тупых, которые там всякую ерунду обещают, там чушь полнейшую. Потом люди поймут, что они, ну, Тупые. выбрали, сделали какой-то неправильный выбор, и в следующих выборах они уже выберут нормальных людей, которые предлагают. Они могут быть осколками системы, там еще Ах, кто-то, вот да. почему Но люди, сейчас которые... все это прям сильно пиаришь. Всё, продолжай. Да, я про праймерис вообще ничего не говорю. И вот я мечтаю, что когда будут такие вещи, я не хочу баллотироваться, никогда не хотел быть депутатом, никогда не хотел идти руководить Сам, госорганом. сам. Да, лично, да. Но я хотел бы помогать людям, которые бы, ну, реально болели за, ну, за страну, за народ.
Хорошо, как ты думаешь? Сейчас очень позорно быть патриотом, ну вот это Почему? вот в либеральной среде нашей, да, где мы все это обсуждаем, где журналисты, где люди там какого-то там такого толка либерального, что вот если я защищаю свою страну, я чуть-чуть уже как будто власти продался, да. То есть Я люблю свою страну. получаешь деньги из бюджета, короче. Ну да, я люблю свою страну, да, мне плевать вообще на власть, и мне на эти представители власти плевать. Я хочу здесь жить много лет, я никуда не собираюсь уезжать, ну, по возможности стараюсь остаться здесь. Потому что очень много моих там друзей поуезжали уже в другую страну. Вот. И я хотел бы, чтобы здесь жилось хорошо всем, то есть не было такого там кому-то конкретным людям не хорошо жилось. Я хотел, чтобы всем хорошо жилось. И чем будут лучше люди жить, тем лучше тоже я буду жить. Это такой тоже меркантильный вопрос. Вот. И поэтому я люблю свою страну. То есть я хотел бы, чтобы здесь было хорошо. Но есть люди, есть система, которая не позволяет, чтобы было все хорошо. Я смотрю, эта тема тебя задевает очень сильно. Ну, конечно. Мне кажется, она Не всех как пиарщика, задевает. наверное, как Нет, как это как, человека. да, с другой стороны, мы как пиарщики часто бывает, что мы такие адвокат дьявола, да? Ну, Вынужденная работа. Но, опять же, можно отказываться. Вот я имею возможность отказываться от таких контрактов. Ну, Мне не у приходили там всех есть такая алкогольные, там, например, я не употребляю табачками алкоголь, да, связываться, да? вообще, да, я антитабачник, откровенно говорю. То есть я за такие вещи никогда не буду браться. Там букмекеры, вот у меня есть соцсети, про которые вы не спрашиваете, кстати. Там телеграм-канал, Facebook и Инстаграм, я их не монетизирую никак. У меня был единственный с банком договор. Там было прям откровенно написано, что это реклама. Это очень честная такая позиция. Я считаю, что это самая помню лучшая этот пост. реклама. Вот, и это очень как бы удобная такая штука. Я не вру своим подписчикам, и все классно. Добивай зрителя, потому что меньше минуты уже осталось. Да, Добивай. и ко мне приходят всякие букмекерские конторы. Основной клиент вот различных вот телеграм-каналов рекламы, это букмекерские конторы, ставки и все такое. Я их отшиваю, потому что, ну, имею возможность такого отшить. И что касается вот таких клиентов, которые вот я вижу там, как чиновник, я понимаю, что это, ну, коррупционер, что его весь имидж это основан на том, что он деньги воровал из бюджета. Я никогда с ним не буду работать, потому что мне, ну, не нужно это. Можно зарабатывать деньги честно, спокойно в этой стране. Ну. Хорошая точка, мне кажется. Мы благодарим Рената, мы говорим тебе большое спасибо. Совсем, Про потому юмор, что, да, не поговорили? Ну, ты очень грустные вещи, о которых не особо Вы хочется сами шутить. спрашивали такие Ну, мы грустные хотели вещи. серьезного разговора, Да. ты не стал отшучиваться. Я просто хочу рассказать, традиционно мы рассказываем в конце какую-то поучительную историю. Сегодня 16 сентября, и в 1983 году, 16 сентября, получил американский паспорт великий актер, а попозже политик Арнольд Шварценеггер. И дело в том, что он, родившись в Австрии, не может быть губернатором Калифорнии, он 2 раза занимал этот пост, но не может баллотироваться в президенты США, потому что родился вне пределах Соединенных Штатов Америки. Но, возможно, эта поправка будет принята, и большинство американцев, которые поддерживали Арни, они говорили, что больше всего, что им нравится, это чувство юмора. Поэтому я благодарю тебя за чувство юмора, и Асимгуль, большое тебе спасибо, что поддержал этот шутливый местами тон, хотя говорили мы о серьезных вещах. Да, пожалуйста, всегда, пожалуйста, приду и поддержу. Ну что ж, вам большое спасибо за то, что посмотрели наш эфир. И если у вас будут вопросы такие же интересные для следующих наших эфиров, можете задавать и лайки, репосты. До свидания. Пока. Когда не важно время суток и время года, важно только то, что происходит, что было причиной и что станет следствием. О чем переживают люди, что предлагают и что делают. Об этом рассказываем мы. Байги Ньюс. Новое информационное агентство. Мы слышим вас.